Добрый день, дорогие друзья! Сегодня поговорим об уникальном теплоизоляционном материале силикат кальция, или, как его еще называется, Comatec 225, это его оригинальное название. Данный продукт производит компания Скамол из Дании. Этот материал используется для обшивки дымохода, камина, создания короба над данным камином, облицовки, а также теплоизоляции деревянных или кирпичных стен. Материал легко монтируется и не меняет своих характеристик в процессе нагрева. Comatec 225 не горюч, имеет низкий показатель теплопроводности, который означает, что данный материал практически полностью задерживает тепловую энергию и надежно защищает ту или иную конструкцию от возгорания. Не пылит, при обработке не выделяет токсичных веществ и неприятных запахов, не вызывает аллергии, экологичен. Способен длительное время выдерживать температуру от минус 200 до 1100 градусов Цельсия, не подвергаясь разрушению. Крепкий, имеет высокую плотность и стойкость к сдавливанию. Материал сочетает в себе функциональные и декоративные качества. Закупаем мы его у официальных представителей, поэтому вы можете быть уверены в том, что, приобретая данный материал у нас, вы получаете оригинальный и высококачественный продукт. Хочу обратить ваше внимание, что в продаже у нас имеются плиты размером 1220 на 1000 мм и толщиной 30 и 50 мм. И еще одно главное и принципиальное отличие Comatec 225 от других теплоизоляционных материалов в том, что его цена и качество выгодно выделяются по сравнению с другими материалами. Данный материал всегда в наличии на наших складах в больших объемах по рыночным и конкурентоспособным ценам. С вами был завод Растин. Увидимся. До новых встреч.